200 миллиардов долларов. Примерно такую выручку ежегодно имеет вся игровая индустрия. И эта сумма растет с каждым годом. Индустрия, которая продает один из самых приятных, интересных, увлекательных, запоминающихся и распространенных видов сильнейшего современного наркотика, который может сделать вашу жизнь лучше или полностью ее разрушить. И, возможно, прямо сейчас разрушает вашу жизнь. И который объединяет каждого второго человека на Земле. Игры. Ежедневно за играми проводит почти 1,5 миллиарда человек, а всего геймеров по всему миру больше 3 миллиардов, что считается одним из самых популярных видов развлечений в мире. Но при этом игровая зависимость с 2022 года считается болезнью. В некоторых странах вводят ограничения на видеоигры или вовсе их запрещают. С чем это связано? И зачем мы вообще играем в игры? Это прибытие поезда на вокзал Ла Сиоты от братьев Люмьер. Считается первым полноценным фильмом, показанным публике в 1896 году. По легенде, зрители были настолько напуганы реалистичностью изображения, что некоторые в панике выбегали из зала, опасаясь, что поезд едет на них. И в этом есть логика. Наш мозг, нацеленный на выживание, сам по себе не определяет, где реальность, а где вымысел. И то, что он видит приближающийся поезд, для него это объективная правда. Угроза. Но благо у нас есть сознание, интеллект, и мы живем в обществе, которое в результате обучения в нас закрепило понимание, что это все выдуманная иллюзия для развлечений, и угрозы она нам не несет. Но изменилась лишь наша реакция, привычка. Для мозга все процессы остаются теми же. Поэтому мы пугаемся от страшных фильмов, получаем удовольствие от эротики, и нам так нравится играть в игры. Но вы задумывались, почему они нам нравятся и как они повлияли на вас? Игры имитируют нам сразу несколько процессов. В них мы выполняем задания, получаем вознаграждение, получаем возможность социального взаимодействия или ощущение социального превосходства. То есть нам нравится виртуальный мир, потому что тот упрощает достижение нами потребностей из реального мира. А нам хочется общаться, дружить, достигать целей и получать удовольствие. А как я говорил, сам мозг мало отличает, цель будет выполнена в игре или в жизни. В каждой игре есть система прогресса. Улучшение персонажа, вещей, уровня. Это относится к обычным играм и особенно к онлайн-соревновательным. Чтобы понять, как это работает, нужно понимать принцип работы нашей системы вознаграждения. У нас 4 основных гормона удовольствия: дофамин, серотонин, окситоцин и эндорфин. Они вырабатываются в разных сценариях. Дофамин — это гормон предвкушения или же мотивации. Он дает нам стимул к действию и усиливает желание достигнуть как цели в жизни, так и получить нового персонажа в игре. Окситоцин — социальный гормон. Он вырабатывается при коммуникации с людьми и близкими. Эндорфин — гормон обезболивающий. Он вызывает эйфорию при преодолении стресса. А серотонин — гормон, дарующий нам ощущение счастья. Он вырабатывается от всего, что ассоциируется со спокойствием и контролем. По сути, на всех этих гормонах лежит весь смысл нашего существования. Без их секреций мы бы не испытывали ровным счетом ничего. И создатели любых развлечений, особенно тех, где вас нужно завлечь на большее время, этим пользуются. Когда в игре есть интересное задание, желанное достижение или непредсказуемый сюжет, нас мотивирует дофамин и заряжает серотонин, когда мы удовлетворены результатом. При победах в сложных задачах или выполнении долгих миссий нас заряжает эндорфин. А окситоцин, когда мы играем с друзьями или сюжет игры заставляет нас сопереживать персонажам и вызывает эмоциональные всплески. И без воздействия на систему вознаграждения нам бы просто ничего не хотелось. Ведь чтобы игрок дошел до конца, его нужно замотивировать наградой. Новым уровнем, новым персонажем или новой Lamborghini Huracan. А чтобы ее получить, нужно просто начать готовиться к экзамену. По такому принципу работает Сотка, крупнейшая онлайн-школа по подготовке к УГЭ и ЕГЭ. Она отличается тем, что учит она вас в увлекательной форме и в комфортном для вас режиме. А потому подготовка к экзаменам не так страшна, а все обучение строится на практике. И это выгодно, ведь в Сотке вы готовитесь сразу к 4 предметам по единой подписке от 5700 рублей. Вас будут ждать регулярные пробники, ежемесячные вебинары с психологом, и у вас будет свой личный помощник. А каждый ученик, зависимо от того, как долго он учится в Сотке, в конце учебного года в 2025 году сможет попытать удачу в розыгрыше Lamborghini. Экзамены — это совсем не страшно, особенно когда ты начинаешь готовиться заранее, а обучают тебя профессионалы. Готовьтесь к экзаменам без стресса и участвуйте в конкурсе вместе с Соткой, а промокод Альберт8 даст скидку 8% на первый месяц обучения. Переходите по ссылке в описании или QR-коду на экране и записывайтесь на бесплатный водный урок
уже сейчас. С принципом гормонов и почему игры нам нравятся, мы разобрались. Но как именно игры способны повлиять на наш мозг и нашу личность? Основное влияние игры оказывают на основного потребителя – детей. А вот тут уже не все так просто. В некоторых странах игры с жестокостью запрещают или строго ограничивают для несовершеннолетних, считая, что это негативно влияет на психику ребенка. Но так ли это на самом деле? Безусловно, на то, кто мы, влияет наши гены и наше окружение, друзья, общество и воспитание от родителей. Но если этого в жизни ребенка недостаточно или оно деструктивно, содержание игр могут повлиять на его формирование. Так, например, игры с открытым миром развивают креативность, соревновательные развивают стратегическое мышление, игры с несколькими игроками развивают навыки общения и сотрудничества, а игры со сложным выбором развивают эмпатию, эмоциональный интеллект и сильные качества личности. Но не все так гладко. Игры, в которых стимулы очень быстро меняются, что-то вроде быстрых экшен-игр, могут негативно повлиять на способность концентрации. А излишнее времяпровождение в играх может приводить к социальной изоляции, когда ребенку виртуальный мир кажется гораздо безопаснее и предсказуемее, чем реальный. Он меньше гуляет, меньше интересуется жизнью и общением с ровесниками, потому что к этому не привык и этого боится. И не забываем про обилие игр с определенной скрытой пропагандой, которые вполне способны повлиять на наши принципы и идеалы. Впрочем, к взрослым это также относится. А ребенок, у которого нет сильной ролевой модели, может начать копировать поведение персонажей, которые вызвали у него больше эмоциональный отклик, в том числе негатив. А также определенные игры или их комьюнити могут повысить агрессию и импульсивность. Помимо этого, по некоторым исследованиям, у подростков, которые в юном возрасте чаще проводили время за играми с элементами жестокости, происходит десенсибилизация к насилию, то есть снижение эмоциональной реакции на насилие как в играх, так и в реальной жизни, что ослабляет эмпатию по отношению к другим. А в раннем возрасте такие игры могут повышать тревожность или влиять на моральные установки и нормы поведения ребенка. То есть игры правда могут на нас повлиять, но это влияние излишне преувеличено, ведь сама по себе жестокая игра не сделает человека жестоким. А вот совокупность факторов в виде плохой семейной обстановки, окружения и прочих негативных аспектов, включая врожденные личные особенности, станут скорее следствием, почему игра с элементами жестокости или откровенно жестокая игра раскрывает в человеке жестокость. Проще говоря, игры показывают и развивают в нас то, что у нас уже есть, что нам дают родители и наше общество, или в чем они нас ограничивают. И здесь начинается самое интересное. В некотором смысле игры являются лабораторией для нашей личности. Компьютерные игры нас не просто развлекают, они позволяют ускорить развитие наших черт и навыков, которые в нас с раннего детства, как положительные, так и негативные. Вы когда-нибудь задумывались, о чем говорит ваш выбор игр и ваш стиль игры? Например, интроверты склонны выбирать одиночные игры, а экстраверты чаще выбирают онлайн-игры с социальным взаимодействием. Проявление жестокости в играх может говорить о большом количестве подавленных эмоций, а использование читов в виде получения быстрых достижений или доминирования над другими игроками говорит о низкой самооценке и сильной неудовлетворенностью жизнью. Исследования показывают, что люди, которые больше озабочены внешней мотивацией, то есть больше думают о том, что о них подумают другие, чаще прибегают к нечестной игре. Поэтому человек, который не удовлетворен той жизнью, которой он живет и имеет низкую самооценку, часто неосознанно прибегает к этому, чтобы самым быстрым способом компенсировать этот недостаток. Хотя действие его ошибочное, ведь его фокус должен быть направлен на реализацию себя и своих потребностей. Но игры предлагают иллюзию этого в более короткий срок. И от этого формируется двойная зависимость. От самой игры и от обмана. Формально это относится и к людям, которые чрезмерно озабочены достижениями в онлайн-играх и хотят выделяться. Ведь сами замечали, как человек может иметь все самое дорогое в игре и быть в ней самым крутым, когда его комната похожа на последствия ядерного удара. Поэтому в следующий раз не пишите нечестным и неприятным игрокам оскорбительные вещи про их матерей. Лучше порекомендуйте им сходить к психологу. Именно по тем же причинам в играх существуют внутриигровые покупки, которые нередко позволяют за небольшую плату упростить доминирование над другими игроками или выделяться на фоне других. Обратите внимание на то, как вы играете и что испытываете во время игры. Вероятно, если вы играете ради удовольствия, а не ради победы и достижений, наслаждаетесь сюжетом в играх и просто весело проводите время, вероятно, вы гораздо более счастливый и здоровый человек с полноценной жизнью, чем те люди, которые делают наоборот, либо не играют в игры вовсе. А если вам безумно важно, насколько крутым вы будете казаться другим игрокам, то советую задаться вопросом: довольны ли вы своей жизнью и все ли в порядке с вашей самооценкой? Кстати, в моем закрытом сообществе вы сможете как ответить себе на этот вопрос, так и найти новые знакомства. В моем клубе вы найдете сборник книг, дополнительные видео и практики по изучению себя, а также получите чат по интересам для общения с людьми, доступ к мой закрытый канал, доступ к курсам и денежным бонусам, все это в одной подписке. Ссылка и промокод на скидку на первый месяц будет в описании. Так выходит, что игры полезные?
Не совсем. Различные типы игр по-своему влияют на работу нашего мозга. Одни прокачивают критическое мышление, другие прокачивают целеустремленность и лидерские качества, и в целом улучшают наши когнитивные способности. Например, скорость нашей реакции, которая является одним из самых важных факторов здоровья мозга. Особенно это полезно для пожилых людей. Игры стимулируют мозг, поддерживая его активность и замедляя возрастные ухудшения. И в целом мозг людей, что иногда играют в игры, более здоровый, чем те, кто этого не делает. Но не все игры одинаково полезны. Так, соревновательные игры вроде Fortnite, Call of Duty и прочих, которые предлагают изобилие частых и мгновенных наград, могут вызывать сильную дофаминовую зависимость. А постоянное стремление к получению наград в играх может привести к тому, что реальная жизнь будет казаться менее привлекательной и мотивирующей, теряя интерес к сложным достижениям в реальном мире. При злоупотреблении такими играми вы будете неосознанно чувствовать банальное опустошение от любых дел и нежелание ими заниматься. Вам будет сложнее обучаться, сложнее находить в себе силы для изучения внешнего мира. Ведь мозг знает, что то же удовлетворение, то же ощущение азарта, чувство победы и достижения, а даже больше и быстрее он получит в виртуальной среде. И это особенно опасно в подростковом возрасте, тогда, когда обучение навыкам и развитие себя наиболее важно. Ведь именно в этот период мозг максимально нейропластичен и расположен к эффективному обучению. Ведь с возрастом у нас снижается как нейропластичность, так и выработка дофамина. Поэтому с возрастом у нас снижается интерес как к играм, так и желанию обучаться новому. Поэтому так важен баланс в юном возрасте между развитием и развлечениями. Но это скорее применимо при злоупотреблении играми. Исследования показывают, что игры до 3 часов в день влияют положительно как на мозг, так и на наше настроение. А все, что дольше, несет обратный эффект. Согласно Всемирной организации здравоохранения, под классификацию игровой зависимости попадает человек, которому трудно заставить себя прекратить игру, и который делает это своим главным ежедневным занятием, даже несмотря на ощутимый вред как здоровью, так и другим жизненным интересам и потребностям, вроде еды и сна. У человека, который играет очень много, формируется зависимость, снижается способность концентрации и повышается риск социальной изоляции и развития психических расстройств. Игры помогают забыть о стрессе и расслабиться, повысить настроение, но когда игр в жизни слишком много, это лишь усугубляет существующие проблемы. А от того, если человек чувствует одиночество, тревогу и прочие эмоциональные проблемы, играя в игры слишком часто, он сделает себе еще хуже. Игры — это одна из самых полезных зависимостей, но полезна она до тех пор, пока она используется ради обучения и развлечения, и она умерена в вашей жизни. Игры не делают нас хуже, скорее они говорят о нас, о наших потребностях, желаниях, наших слабостях и наших сильных сторонах. Некоторые виртуальные миры могут повлиять на восприятие вашего мира, на восприятие в нашей морали, на понятие добра и зла, сделать нас человечнее, рассказать историю, которую мы бы никогда не смогли пережить наяву, или окунуть нас в мир и времена, в котором мы не были, и раскрыть черту вашей личности, о которой вы могли и не догадываться. Я сам вырос на Майнкрафте, там нашел своих первых интернет-друзей, развивал свою креативность, даже мое первое видео было посвящено им. Можете поделиться в комментариях, какая у вас была самая важная и любимая игра, и за что вы ей благодарны. Я любил игры про Человека-паука и в целом этого персонажа. И до сих пор помню, как я, будучи очень закрытым в себе ребенком, мог специально включить себе игру или видео о ней. Это меня заряжало энергией и силой. Я верил в себя, и мне было легче общаться с другими. Давало какое-то ощущение справедливости в жизни. Очень любил мультиплеер в GTA San Andreas. Там познакомился с людьми, с которыми общаюсь до сих пор. В трудные жизненные ситуации меня расслаблял Death Stranding, Red Dead Redemption, и я до сих пор считаю эти игры шедеврами. Очень много приятных воспоминаний связано с Fortnite, с GTA Online, где мы веселились с друзьями. Игры в детстве для нас становятся дополнением нашим впечатлениям из реального мира. Своеобразной игровой площадкой, только в виртуальном пространстве. Игры на многих из нас повлияли больше, чем мы можем себе это представить. Да даже сейчас я все еще обожаю иногда переигрывать в любимые старые игры. Мы стараемся собираться с друзьями, поиграть и провести вместе время, даже когда нас разделяют тысячи километров и мы можем не видеться годами. Но, несмотря на расстояние, благодаря играм мы всегда рядом. Проблема совсем не в играх, как многие говорят и как их демонизируют. Проблема, как всегда, в людях, которые боятся посмотреть правде в глаза и убегают от нее в виртуальные миры, компенсируют свои недостатки несуществующими игровыми атрибутами, пытаются самоутвердиться пустыми достижениями, что мы стали потреблять настолько много и бездумно, что обесценили все. Вредят ли нам игры? Да, и вредят очень сильно. Только если мы играем в них слишком много, слишком часто, играем с целью достичь чего-то в игре, чего мы не достигли в реальной жизни.
А потому мой вам совет. Играйте меньше в соревновательные игры с изобилием наград и различных улучшений. Особенно если вас каждый день посещает мысль о том, что вы не удовлетворены своей жизнью и страдаете от прокрастинации. Либо играйте в них ради удовольствия, а не ради виртуальных достижений. Погружайтесь в интересные сюжеты, решайте сложные задачи. Проводите время с друзьями, с которыми бывает так тяжело увидеться. Проводите время с пользой, но не злоупотребляйте этим. Не больше 3 часов в день, как говорят врачи. В играх нет вреда, даже наоборот, они полезны для мозга. Когда вы насыщаете и свою жизнь, не забывайте о своем развитии и социализации, и в игры вы играете хорошие. Пусть игры будут тем, чем они задумывались с самого начала, развлечением, а не бегством от настоящей жизни и ее проблем. Ведь проблемы требуют решения. К сожалению, многие об этом как раз таки и забывают, а потому проводят в играх целыми днями, забывая о себе. И помните, что вы тоже играете в игру, но более важную и интересную. И она называется жизнь, где главный персонаж и есть вы. И в этой игре все исключительно в ваших руках. Какое у вашего персонажа развитие, какой у него уровень, каких достижений он достигнет. А сюжет вы пишете себе сами. И эта игра важнее любой другой. С вами был Альберт, подписывайтесь на канал и на мои соцсети в описании, там же ссылка на мой закрытый клуб. Всего хорошего.